шутулечка малюсенька. Везем до нас в пункт вакцинации та перетринки. Нашли его били магазину. Вот эти два видео таких, таких, вертикальных будут. А потом еще сниму Горизонтальная. Вот такая красавчика выкинули. Вот так взяли просто на холод выкинули. Вот такие. все, везем. Вот ця знает, да, что мы нашли. Она, если кто заметил, дуже схожа на Нику. Между прочим, такая самая флегматка, как и Ника. Легла, она поила трохи, поспала в машине, на руках согрелась. Тут положили мы ее, она тут легла в спадки. Но уже тут трошки начинают знакомиться. Прошу, прошу назвать его цю якось, бо она так траколерна, як до неї имена у меня немає, как ее назвать. Может кто-то из вас назовет ее, то она якось без имени ходит. Вот такие. О-о-о, начинается... Начинает. Начинает. Покажу трохи Вечерю. Це пересіха. Оцей ну дворовий кіт чиїсь. Ну Він приходить на вечір. Поспати, ну що ми ж не відмовляємо нікому. Раз приходить, значить потребує їжі. Навіть розказувати між собою, що тут є такий ельдорадо котячий. Є куча їди, тепло, тепло постель і сухо. Ну, Белла вже лігла спати. Зараз буде спати вечері. Це любиме заняття. Васько теж воно красавчик. Приготувався до сна. Ну, от так колька. Зараз їдемо в центр перетримки годувати наших. що, мабуть, там пару хвилин засніму. Первое знакомство. Вот наш Витя. Серушка Побежала. Витя, знакомься. Витя в шоке. Подрекивай. Ну, вот так я. Ну, все, будем знакомиться. Вон Ника пришла. Все, буду знакомиться. Кушать ему будем давать вечерю.